하나님의 말씀은 창세기 1장에서 보겠습니다. Слово Божие, Бытие 1 глава. 1장 1절부터 13절입니다. Бытие 1 глава с 1 по 13 стихи. Все нашли? Бытие 1 глава с 1 по 13 стихи. Мы все вместе будем читать. Поочередно, извините. Вначале Бог сотворил небо и землю. Земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездной, и Дух Божий носился над водой. И сказал Бог: да будет свет, и стал свет. И увидел Бог свет, что он хорош, и отделил свет от тьмы. И назвал Бог свет днем, а тьму ночью, и было вечер, и было утро, день один. И сказал Бог: да будет ветер посреди воды, и отделил воду. И создал Бог твердь, и отделил воду, которая под твердью, от воды, которая над твердью. И стало так. И назвал Бог твердь и вечер, и день второй. И сказал Бог: да соберется вода, которая под небом, в одно место, и да явится суша. И стало так. И назвал Бог сушу землей, и увидел Бог, что это хорошо. И сказал Бог: да произрастит земля зелень, траву, сеющую семя, дерево плодовитое, приносящее породу своему плод, в котором семя его на земле. И стало так. И произрастет земля траву, сеющую семя породу, и дерево, приносящее плод, в котором семя его. И увидел Бог, что это хорошо. Все вместе. И был вечер, и было утро, день третий. Аминь. 오늘 낮에 이어서 두 번째로 말씀을 드립니다. Продолжение сегодняшнего утреннего, значит, слова, второе слово. 오늘 낮에 나오신 분은 두 번째고 오늘 저녁에 처음 오신 분들은 첫째 시간입니다. Ну, для тех, кто утром были, это вторая лекция, а для тех, кто сейчас только что пришел, это первая. 오늘 저녁에 처음으로 오신 분들에게 안녕하십니까라고 다시 인사를 드립니다. Я еще раз приветствую тех, которые пришли только сегодня вечером первый раз. Я вас приветствую. 만나서 반갑습니다. Я очень рад встрече с вами. 제가 이제 이번에 와서 여러분들에게 드릴 말씀은 창세기에 대해서 말씀드립니다. Я на этот раз приехал и хочу вам сказать о книге Бытие. 창세기는 성경 첫 장이죠. Бытие — это первая страница Библии. 창조에 관한 말씀이 있습니다. Здесь говорится о сотворении. 하나님이 모든 만물을 말씀으로 창조하셨다고 하는 말씀이 창세기 1장에 나옵니다. В Бытие 1 главе объясняется, что Бог все сотворил Словом Своим. 어떻게 모든 만물이 생겨나느냐? Каким образом появилось все творение? 그냥 생겨난 것이 아니고 창조주에 의해서 창조된 것입니다. Не просто так все это появилось, но Творец сотворил. 어떻게 만물을 창조하시느냐? 하나님의 말씀으로 창조하셨습니다. Но как же Он сотворил все творение? Он сотворил Словом Божьим. 태초에 하나님이 천지를 창조하신지라 그랬습니다. Сказано, вначале Бог сотворил небо и землю. 어떻게 창조하시느냐면은 하나님이 가라사대 빛이 있으라 하심에 빛이 있었다 그랬습니다. Как Он сотворил? Здесь сказано, что и сказал Бог: да будет свет, и стал свет. 이 말씀은 말씀으로 모든 만물을 창조하셨다는 말씀입니다. Это означает, что Бог все творение сотворил Словом Божьим. 말씀으로 창조하신 것입니다. Бог Словом Божьим сотворил все. 말씀으로. 그러면 여러분이 창세기를 읽으면서 창세기를 공부하면서 제일 먼저 여러분 자신이 치유를 받아야 됩니다. Тогда вот, изучая книгу Бытие, вы в первую очередь должны получить сами исцеление. 여러분이 가지고 있는 불신앙이 치유돼야 됩니다. Вы должны получить исцеление от вашего неверия, с которым вы ходите. 숨겨진 영적인 문제가 치유돼야 됩니다. Вы должны получить исцеление от сокрытых духовных проблем. 잘못된 성격도 치유돼야 돼요. Вы должны получить исцеление от неправильных черт характера. 인격도 치유돼야 됩니다. Вы должны как личность получить исцеление, личностное исцеление. 여러분 자신이 치유되어야 다른 사람을 이제 살릴 수가 있어요. Только тогда, когда вы сами исцелитесь, вы сможете оживлять других людей и исцелять. 여러분 자신이 말씀으로 이제 치유되면 여러분 가정도 치유할 수가 있습니다. Если вы получите через Слово Божие исцеление, то вы можете исцелить и свою семью. 여러분의 말씀을 통해서 여러분 자신이 이제 발견되기 시작하죠. Через Слово вы начинаете выявлять себя.
여러분 문제가 발견되어져요. Вы тогда можете выявить свои проблемы. 여러분 문제가 발견되어지면서 이제 복음으로 치유되기 시작합니다. И когда вы выявляете свои проблемы, благой вестью это исцеляется. 그러면 여러분 자신을 통해서 만나는 사람도 살고 이제 가정도 살아요. Тогда через вас будут оживать, встречаясь с вами люди и ваши семьи. 예, 자녀도 치유됩니다. И ваши дети получат исцеление. 그러니까 여러분이 치유되지 않으면 여러분이 가지고 있는 모든 문제들이 전달이 돼요. А если вы не получите исцеление, то все ваши проблемы, которые вы имеете, они будут передаваться другим людям. 여러분이 기분이 좋으면 그 기분 좋은 게 다른 사람들에게 전달되잖아요. Потому что если у вас хорошее настроение, тогда это хорошее настроение передается другим людям. 여러분 다 기분 나쁘면 그 기분 나쁜 것이 다른 사람에게 전달이 됩니다. А если у вас плохое настроение, то ваше плохое настроение передается другим людям. 그러니까 하물며 여러분 속에 내재되어 있는 영적인 문제가 그냥 끝나는 게 아니에요. Но вот эта духовная проблема, которая внутри вас находится, сокрытая, она просто так не проходит. 여러분 돼서 끝난다면 얼마나 좋겠어요. Как бы хорошо было бы, если бы она на вас закончилась бы. 그러니까 여러분이 안고 있는 영적인 문제가 여러분대로 끝나는 게 아니고 전달이 돼요. Но ваша духовная проблема, которую вы имеете, она не заканчивается на вас, она передается. 여러분 자녀에게 전달이 됩니다. Она передается вашим детям. 이게 가문에게 그대로 전달되는 거예요. По роду она, как есть, передается. 그래서 부모가 영적인 문제로 이제 무당으로 있을 때에 그 영적인 문제가 자녀들에게 전달이 되는 거예요. И если вот родители из-за духовной проблемы являются шаманами каким-то там, или оккультистами, то эта духовная проблема передается детям. 저는 여기는 모르겠습니다만 우리나라에도 무당이 상당히 많습니다. Я не знаю, как здесь, но в нашей стране очень много шаманов. 우상 숭배하는 사람이 많아요. Очень много идолопоклонников. 교회 다니는 사람 가운데도 신비주의자들이 많습니다. И среди тех, которые ходят в церковь, очень много мистиков, которые чрезмерно мистицизм. 여러분 한 사람도 빠짐없이 그 모든 영적인 문제가 자녀들에게 고스란히 전달이 돼요. И все, без исключения, вот эти все свои духовные проблемы, они передают своим детям. 제가 잘 아는 교회 다니는 사람이 있습니다. Есть один человек, которого я хорошо знаю, который ходит в церковь, посещает. 그러면 교회 다니면서 전도사까지 했어요. И он, ходя в церковь, он, значит, был даже проповедником. 근데 그 어머니는 무당입니다. Но мама у него была, значит, шаманкой. 그 집안에 형제가 넷이에요. У них 4 братьев и сестер. 싹 다 이혼했어요. Все они развелись. 그걸 보고 자기는 안 하려고 막 노력을 하더라고요. А он, значит, стремился, чтобы не развестись. 결국에는 그 사람도 이혼을 해요. В конце концов, и он тоже разводится. 전도사도 이혼한다니까. Даже будучи проповедником, разводится. 여러분 교회 다니는 전도사예요. Это проповедник, который ходит в церковь. 기도 열심히 하는 전도사예요. Это тот проповедник, который усердно молился. 성경도 가르치는 전도사예요. Это тот проповедник, который других учил Библии. 근데 자기는 안 하려고 하는데 결국에는 이혼하게 되더라고요. И вот он не хотел, но в конце концов он развелся. 여러분 교회 다닌다고 되는 게 아닙니다. Получается не из-за того, что мы ходим в церковь. 열심히 다닌다고 되는 게 아니에요. Не из-за того, что мы усердно ходим. 열심히 성경 공부한다고 되는 게 И 아니에요. не из-за того, что мы усердно изучаем Библию. 인생의 문제와 그 문제에 대한 해답을 알아야 돼요. Мы должны знать проблемы этой жизни и должны иметь путь разрешения. 여러분 인생의 문제는 인간이 하나님 떠난 것이고 죄 가운데 빠진 것이고 사단에게 묶인 거예요. Проблемами человеческой жизни является то, что человек покинул Бога, то, что он находится во власти грехов и находится под властью сатаны. 이게 운명입니다. Это судьбой называется. 모든 인간은 한 사람도 빠짐없이 창세기 3장에 빠진 거예요. И все люди, без исключения, находятся в проблемах бытия 3 главы. 한국 사람도 러시아 사람도 똑같이 죄인입니다. Одинаковые грешники и южнокорейцы, и россияне. 한국 사람이 안고 있는 문제나 이 러시아 사람이 안고 있는 문제나 똑같아요. И проблемы точно так же. Те, которые имеют южнокорейцы, и те, которые имеют россияне, одинаковые. 그게 창세기 3장 문제라니까. Это проблема бытия 3 главы. 그게 영적인 문제라니까요. Это так называемая духовная проблема. 여러분 육신의 문제가 아니고 영적인 문제입니다. Это не плотская проблема, это духовная проблема. 영적인 문제이기 때문에 이 문제는 그리스도 아니면 해결할 수가 없어요. И так как это духовная проблема, эту проблему невозможно разрешить, кроме как Христом. 그래서 성경 속에는 인간의 문제와 그 문제에 대한 해답이기 때문에 여러분 창세기를 잘 읽으면 이 속에서 인간의 문제가 발견되어집니다. В Библии написано о проблемах человеческой жизни и пути разрешения. Если вы внимательно будете изучать книгу Бытия, то здесь вы найдете ответ на это. 내 문제가 발견되어집니다. Тогда вы выявите свою проблему. 여러분 문제에 대한 해답을 얻게 됩니다. Тогда вы найдете путь разрешения своей проблемы. 여러분 해답만 얻으면요 다 끝난 것입니다. Если только вы найдете путь разрешения, то все завершится. 여러분 내가 살아야 되잖아요. Ведь мне нужно сначала ожить. 내가 치유돼야 되잖아요. Мне нужно получить исцеление. 내가 응답받아야 되잖아요. Я должен получить ответ. 내가 살면 다른 사람이 살아요. Если я буду жить, то другие оживут. 가정도 삽니다. И семья моя живет. 여러분 교회가 하나의 커다란 복음 공동체가 되는 거예요. Тогда ваша церковь станет большой такой общиной благой вести.
여러분이 살고 있는 이 지역도 산다 그 말이에요. тогда и район, в котором вы живете, оживет. 그러면 지구상에 언제부터 문제가 왔어요? Тогда когда же пришли проблемы человека? 여러분 지구상에 문제가 온 것은 하와가 하나님 말씀을 거부한 겁니다. Проблемы на эту землю пришли тогда, когда Ева, она отвергла Слово Божие. 동산 안에 있는 모든 나무의 열매는 너희가 임으로 먹되 선악을 알게 하는 나무의 열매는 먹지 말라 그랬습니다. Ведь Господь сказал, со всех деревьев в этом саду ты будешь есть, но с одного дерева познания добра и зла не ешь. 그게 바로 생명 언약이에요. Это было заветом жизни. 그러니까 하나님의 이제 중요한 생명 언약을 아담과 하와가 어긴 거예요. И вот Адам и Ева, они нарушили завет жизни, который заключил Бог с ними. 여러분 하나님의 언약을 어기고 이제 사단이 그거 먹으면 하나님처럼 된다 그랬어요. А сатана сказал, что если вы с этого дерева съедите, вы станете такими, как боги. 내가 하나님처럼 될까봐 먹지 말라 한 것이다 그랬어요. И Бог сказал не есть. Почему? Потому что вы можете стать такими, как Бог. 여러분 인간의 문제가 어디에서부터 왔어요? Откуда начались проблемы человеческой жизни? 여러분 하나님 말씀을 거부하고 사단의 말을 들은 거예요. С того момента, как человек отверг Слово Божие и послушался слов сатаны. 여러분 오늘날 인간의 문제가 어디에서부터 왔어요? Вот сегодняшние человеческие проблемы, откуда они начались? 여러분 이 땅의 문제가 무슨 문제예요? А что за проблемы, те, которые на этой земле? 여러분 사람이 하나님 말씀을 안 듣습니다. Многие люди не слушают Слово Божие. 여러분 유럽의 문제가 어디에서부터 왔다고 생각하세요? Как вы думаете, откуда сейчас проблемы, которые существуют в Европе? 여러분 영국 또 독일 이런 나라가 어떤 나라입니까? Вот какие же это страны? Англия и Германия. 여러분 이런 나라들이 다 하나님 잘 믿던 나라들입니다. Ведь это страны, которые раньше очень хорошо верили в Бога. 여러분 유럽 전체가 다 하나님 믿는 나라예요. Ведь все европейские страны это были верующими странами. 여러분 러시아가 어떤 А 나라입니까? какая страна была Россия? 여러분 러시아는 95%가 종교였잖아요. Ведь россияне на 95% были верующими православными. 여러분 종교의 문제가 무슨 문제입니까? Но в чем же проблема православия? 오늘도 전도사님하고 종교에 갔다 왔어요. Вот сегодня мы с проповедником ходили в православную церковь. 여러분 지금 유럽의 문제 또 러시아의 종교의 문제가 무슨 문제라고 생각하세요? Вот что за проблема это, которая сейчас существует в Европе, которая Русская Православная Церковь, как вы думаете? 하나님 말씀을 안 믿어요. Не верят в Слово Божьему. 여러분 하나님의 말씀을 하나님의 말씀으로 안 믿는 데부터 문제가 온 것입니다. Проблема началась с того момента, как Слово Божье не стали понимать как Слово Божье. 여러분 미국의 문제가 언제부터 하는지 아세요? Вы знаете, когда начались проблемы в Америке? 물론 지금도 문제가 많이 있습니다만은 미국의 문제는 존 F 케네디가 대통령이 되고 난 그 이후부터 문제가 온 거예요. Вы знаете, когда начались проблемы? С того момента, когда Джон Кеннеди стал президентом Америки. 여러분 존 F 케네디는 천주교인입니다. Он был верующим католической церкви. 여러분 이 케네디가 대통령이 되고 난 다음에 이 학교에서 성경 교재를 뺐어요. После того, как Кеннеди стал президентом, из школы изъяли предмет изучения Библии. 여러분 학교에서 이 성경을 가르치지 못하게 했습니다. То есть запретили в школах преподавать Библию. 여러분 그때부터 문제가 온 С 겁니다. тех пор пришли проблемы. 여러분 미국은요 문제가 심각합니다. В Америке очень серьезные проблемы. 여러분 마약 문제가 심각합니다. Там очень серьезная проблема наркомании. 여러분 총기로 막 사람을 쏴 죽입니다. Там просто люди с оружием ходят и убивают. 여러분 밤에는 무서워서 길거리를 못 다닙니다. Ночью настолько страшно, что вы не сможете ходить по улицам. 왜 그렇습니까? Почему так? 왜 미국에 이토록 심각한 문제가 왔습니까? Почему в Америку пришли такие серьезные проблемы? 여러분 하나님 말씀을 인간들이 거부하면서부터 문제가 온 거예요. Проблемы к человеку пришли с того момента, как человек отверг Слово Божие. 여러분이 하나님의 말씀을 학교에서 가르치지 못하게 한 그때부터 문제가 온 С 겁니다. того момента пришли, когда в школах запретили преподавать Слово Божие. 여러분 존 F 케네디가 대통령이 되고 난 다음에 얼마 안 돼서 암살됐잖아요. Ведь после того, как значит, стал президентом, Джон Кеннеди недолго пробыл и его же убили. 여러분 그렇게 훌륭한 존경하는 대통령이 왜 암살을 당합니까? Вот почему такой вот президент, который очень был хорошим, который признанным, почему он был убит? 결코 우연한 일이 아닙니다. Это не случайно. 러시아의 문제가 어디에서부터 왔습니까? Откуда же начались проблемы в России? 여러분 볼셰비키 혁명이 일어나기 전에 러시아 종교가 어떻게 했다고 하는 건 여러분 공부해서 다 아시잖아요. Вот вы же изучали, поэтому знаете, что было до социалистической революции. 러시아가 95%가 종교 교인이었다니까. Ведь в России 95% считалось православными. 하나님의 말씀을 안 믿으니까 러시아 종교가 막 타락한 거예요.
Так как не верили в Слово Божие, поэтому православие оно пришло к грехопадению. 여러분 인간이 하나님의 말씀을 놓치면요 막 타락 가운데 빠집니다. Если человек упускает Слово Божие, то он падает в грехопадение. 막 교권에 빠지는 거예요. То он попадает в церковную власть. 그래가지고 막 정권하고 막 결탁해가지고 부정부패한 겁니다. И таким образом просто они полностью управляют как хотят. 그래서 혁명이 일어나가지고 이 황제가 막 암살당하고 결국엔 공산주의가 이 나라를 70년 동안 지배했잖아요. И поэтому же произошло такое, что большевики стали, подняли восстание, и, значит, царь был умершлен, и, значит, коммунистический режим наступил. 그러므로 여러분이 이 땅과 세계를 살리려면 하나님의 말씀을 잘 들으셔야 됩니다. Тогда для того, чтобы оживить эту землю и весь мир, нужно хорошо слушать Слово Божие. 이러면 말씀이 끊어진 이 시대에 말씀 중심의 교회에 여러분이 왔다고 하는 것은 보통 축복이 아닙니다. То, что вот в эту эпоху, когда Слово Божье прекратилось, вы пришли в церковь, которая основывается на Слове Божьем, это непростое благословение. 여러분이 여기에 앉아서 이 말씀을 알아듣는다고 하는 이 자체가 축복이에요. Одно то, что вы сидите здесь и понимаете это слово, это само уже благословение. 여러분이 여기에 앉아서 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이심을 고백하는 게 보통 축복이 아닙니다. Вот то, что вы сидите здесь и исповедуете, Господь Иисус Христос, Сын Божий, это непростое благословение. 여러분 복음은 비밀입니다. Благая весть это тайна. 아무나 알아듣는 게 아닙니다. Это не всякий человек понимает. 여러분 한국에도요 이 복음을 모르는 사람 많습니다. И в Южной Корее очень много людей, которые не знают благой вести. 저는 이 복음 운동하면서 핍박을 많이 당했습니다. Я вот, проводя движение благой вести, подвергался многим гонениям. 처음 이제 복음 운동할 때에 막 기존 교인들은요 막 반발을 했어요. В начале, когда, значит, начал это движение благой вести, основные прихожане церкви, они начали возмущаться. 그리스도 얘기를 쫓게 하라 그랬어요. Они сказали, чтобы вы поменьше говорите о Христе. 사단 얘기하지 말라 그랬어요. Не говорите о сатане. 계속 그리스도를 말했어요. Но я постоянно говорил о Христе. 못 들어요. Они не могут слушать этого. 막 귀를 막아요. Просто закрывают уши свои. 막 못 듣고 견디다가 나가요. Вот в конце концов не могут слушать, и поэтому они уходят. 여러분 누가 그리스도를 못 듣게 합니까? Кто же так делает, чтобы мы не могли слышать о 여러분 Христе? 누가 그리스도를 말 못하게 합니까? Кто же вот так делает, чтобы не говорили о Христе? 여러분 초대교회 누가 그리스도를 말 못하게 했어요? В первых церквях кто запрещал говорить о Христе? 여러분 바리새인들이 그리스도 말 못하게 했잖아요. Ведь фарисеи запрещали говорить о Христе. 여러분 그리스도 알면 어떤 일이 벌어집니까? Что происходит, когда мы знаем Христа? 정말로 여러분이 그리스도를 알고 고백한다면 어떤 일이 벌어져요? Что происходит, если вы действительно знаете Христа и исповедуете своими устами? 여러분 베드로가 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이심을 고백했어요. Петр исповедовал, Господь Иисус Христос, Сын Бога Живого. 예수님께서 바요나 시몬아 내가 복이 있다 그랬습니다. И Иисус сказал, блажен ты, Симон, сын Ионин. 내가 이것을 알게 된 것은 내 지혜가 아니라는 겁니다. Потому что не плоть и кровь это тебе открыли. 이를 내게 알게 한 이는 혈육이 아니요 하늘에 계신 하나님 아버지라 그랬습니다. Что это открыл тебе Отец мой, сущий на небесах. 여러분 예수가 그리스도이십니다. Иисус есть Христос. 여러분 예수가 그리스도이심을 고백하는 자에게 어떤 일이 벌어지지 않으세요? Вы знаете, какие дела происходят у того человека, который исповедует, что Иисус есть Христос? 너는 베드로라 이 반석에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이지 못하리라. Ты, Петр, и на всем камне я поставлю церковь мою, и врата ада не одолеют ее. 여러분 그리스도 있는 자에게 어떤 일이 벌어져요? Что происходит с тем человеком, у которого есть Христос? 여러분 그리스도 있는 자를 사단이 절대로 못 넘어뜨립니다. Если человек имеет Христа, сатана ни в коем случае не может его уронить. 그리스도 있는 자를 사단이 못 이긴다 그 말이요. То есть человека, который имеет Христа, сатана не может победить. 여러분에게 누가 계세요? А в вас кто пребывает? 여러분에게 그리스도가 계시잖아요. Ведь в вас пребывает Христос. 그리스도가 성령으로 내주에 계시잖아요. Ведь Он Духом Святым пребывает в вас. 여러분 이 교회가 그리스도의 교회잖아요. Ведь это церковь, Христова церковь. 여러분 그리스도가 이 교회의 주인이기 때문에 음부의 권세가 못 이기는 거예요. И так как хозяином этой церкви является Христос, то врата ада не одолеют эту церковь. 여러분 유대인이 왜 고난을 당했습니까? Вы знаете, почему иудеи страдают? 여러분 성경을 들고 있는 유대인이 왜 망했어요? Почему иудеи, которые держали в руках Библию, пришли к краху? 왜 이스라엘 민족이 노예되고 속국되고 포로되었어요? Почему израильтяне, они стали рабами за то, что они попали в плен и были колониальной зависимости? 유대인들은요 성경책을 중요시 여기지 않습니다. Иудеи, они не ценят Слово Божье, Библию. 하나님의 말씀을 중시 여기는 게 아니고 토라, 쇠마, 탈무드 이런 것들을 더 중시 여깁니다. Они ценят не Библию, они ценят Тору, Сема и Талмуд.
이걸 중시 여기고 성경 말씀을 중시 여기지 않아요. То есть они ценят вот эти 3 книги, но Библию они не ценят. 그래서 유대인들은 이 성경 속의 핵심 복음을 놓친 겁니다. И поэтому иудеи упустили благую весть, которая является ядром Библии. 이게 복음을 놓쳤다니까. Упустили они благую весть. 여러분 그래서 망한 겁니다. И поэтому они пришли к краху. 쉽게 말씀을 드리면 이제 사단은 오늘도 쓰는 전략이 있습니다. Если говорить проще, у сатаны есть и сегодня стратегия, которую он использует. 사단은 여러분들로 하나님 말씀 모르기를 원합니다. Сатана желает, чтобы вы не знали Слова Божьего. 여러분 말씀을 말씀대로 안 받기를 원합니다. Он желает, чтобы вы не принимали Слово Божье как Слово Божье. 여러분이 말씀 제대로 깨달으면 기적이 일어나잖아요. Ведь если вы как нужно поймете Слово Божье, то чудеса будут происходить. 여러분 하나님의 말씀이 여러분 속에 들어가면 창조 역사가 일어나잖아요. Ведь если Слово Божье войдет в вас, будет происходить действие сотворения. 여러분 하나님의 말씀은 살았고 운동력이 있습니다. Слово Божье живо и действенно. 좌우에서 어떤 검보다 예리하다 그랬어요. И сказано, что оно острее меча всякого обоюдоострого. 우리 혼과 영과 및 관절 고수를 찔러 쪼개는 게 말씀이에요. Слово Божье, оно разделяет дух и душу, составы и мозги. 그래서 우리는 하나님 말씀을 잘 받아야 됩니다. И поэтому нам нужно хорошо принимать Слово Божье. 여러분 하나님의 말씀이 여러분 속에 들어갈 때 치유 역사가 일어납니다. Когда Слово Божье будет входить в вас, будет происходить исцеление. 여러분 하나님의 말씀은 살아있는 말씀이에요. Слово Божье это живое Слово. 여러분 이 말씀은 예언입니다. Это Слово является Духом. 여러분 이 말씀은 반드시 성취됩니다. Это Слово обязательно совершается. 그러면 하나님은 과연 살아계시는가? Тогда действительно ли Бог живой? 하나님은 과연 살아계시는가? Истинно ли Бог живой? 하나님의 능력은 어느 정도인가? Насколько велика сила Божья? 여러분 능력의 범위입니다. 능력의 범위. Значит, пределы Божьей силы. 창세기, 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기 이 5권을 모세 오경이라고 합니다. 5 книг Бытие, Исход, Левит, Числа и Второзаконие называется Пятикнижием Моисея. 모세가 썼다고 그래서 이제 모세 오경이라고 말합니다. Так как эти книги написал Моисей, поэтому называют Пятикнижием Моисея. 근데 많은 신학자들이 이 모세 오경을 설하라고 그렇게 주장을 합니다. Но многие люди, значит, богословы, значит, говорят, что Пятикнижие Моисея это не Слово Божие. 그 신학자들이 그런 주장을 한다니까. Вот они говорят так. 여러분 이게 무슨 말입니까? О чем здесь говорится? 하나님 말씀이 아니라는 거예요. То есть они говорят, что это не Слово Божие. 옛날부터 내려오는 전설이라는 거예요. Это говорит просто вот быль, которая была вот из поколения в поколение передавалась. 창조 설화. То есть это вот как быль о бытии, сотворении. 여러분 에덴 동산의 창세기 3장 사건도 설화. И то, что, значит, в Бытие 3 главе там произошло, это тоже, значит, быль все. Легенда. 여러분 이미 말씀드린 대로 창세기에는 사단의 정체가 나옵니다. Вот как я перед этим говорил, что в Бытие 3 главе говорится о сущности сатаны. 여러분 인간을 철두철미하게 멸망시키는 이 사단의 정체를 창세기에서 밝히고 있어요. Бытие рассказывает о том, как сатана совершенно уже привел к грехопадению человека. 저는요, 낮에도 말씀드렸지만 신학을 하면서도 아무도 나에게 사단을 가르쳐주는 사람이 없었어요. Я днем об этом говорил. Я учился в семинарию, и мне никто не рассказывал о сатане. 교회를 다녔는데도 아무도 나에게 사단을 가르쳐주는 사람이 Я 없었어요. ходил в церковь, но никто мне точно не рассказывал о сатане. 근데 창세기 3장부터 사단이 나오잖아요. Но с Бытия 3 главы говорится о сатане. 여러분 창세기 3장부터 계속 나오는 게 사단 얘기잖아요. И вот с Бытия 3 главы постоянно говорится о сатане. 여러분 인간을 이 멸망시킨 존재가 사단이잖아요. Ведь существо, которое привело к погибели человека, это сатана. 근데 사단에 대해서 아무도 나에게 가르쳐주는 사람이 없었어요. Но не было человека, который бы мне рассказывал о сатане, учил бы о сатане. 그런데 제가 이제 막상 목회 현장에 뛰어들면서부터는 오는 문제가 영적인 문제였습니다. Но как я только стал пасторствовать и пошел на место действия, с этого момента ко мне стали приходить проблемы, духовные проблемы. 제가 이제 교육전도사, 전임전도사를 거쳐서 담임 목사를 시작했어요. Я стал, значит, проповедником, который обучал детей, потом проповедником, потом еще проповедником, потом, значит, стал ведущим пастором и начал церковь. 면서제자에 있는 어느 작은 교회를 제가 담임을 했습니다. Я вот в маленькой церкви был ведущим пастором. 저는 거기에서 별의별 희한한 걸 다 체험했습니다. Я там испытал много странных вещей.
예배 시간에 예배를 드리면요, 교인들이 말씀을 못 들어요. Во время богослужения верующие не могут слушать Слово Божие. 처음에 가는데 예배 시간에 다 졸아요. Я пришел и вижу, что во время богослужения все спят, засыпают. 말씀을 못 들어요. Не могут слышать Слово Божьего. 새벽 기도에 가가지고 기도를 하면요, 기도가 안 돼요. На утренней молитве иду на молитву, не получается молитва. 뭐가 그냥 콱 지금 눌러요. Что-то просто такое сверху давит. 제가 뭐가 뭔지도 몰랐어요. Я даже не знал, что это такое. 그게 사단인지도 몰랐어요. Я не знал, что это сатана действует. 근데 교인들이 막 그렇게 싸워요. А верующие между собой ссорятся еще. 속닥거리면서 싸웁니다. Ну, такой шум между собой ссорятся. 그러면서 우리 가정에는 막 질병이 들이닥칩니다. А в нашей семье, в нашу семью начали приходить болезни. 아이가 계속 아픈 거예요. Ребенок постоянно болеет. 막 우리 집 사람을 막 질 누르는 거예요. А жена просто в угнетении, под давлением находится. Там. 막 자다가 막 소스라치면서 놀라면 소리를 질렀습니다. Она по ночам вскакивала и начала кричать. 막 주기적으로 위경련을 일으켰습니다. И периодически вот это такое происходило. 일주일에 두세 번씩 계속 병원을 다녔어요. В неделю 2-3 раза она постоянно ходила в больницу. 왜 그런지를 몰랐습니다. Я не знал, почему так. 근데 그 이제 악한 이 흑암의 존재가 계속 우리 가정을 따라다니는 거예요. Но власть тьмы, вот это, значит, злые силы, они постоянно следовали за нашей семьей. 어느 날 저는 이 사단의 정체를 알게 되었습니다. В какой-то день я выявил сущность сатаны. 이 사단이 교회와 우리 가정을 공격하고 있다고 하는 사실을 알게 되었습니다. Я понял, что сатана нападает на нашу семью и на нашу церковь. 저는 이 다락방 말씀 운동을 하면서 이 정체를 깨닫게 된 겁니다. Я стал участвовать в движении горницы и понял вот сущность сатаны. 저는 이 다락방 하면서 이 문제에 대한 해답 그리스도를 깨닫게 되었다니까. Я вот участвовал в движении горницы, я понял, что вот проблемы, откуда проблемы, и понял Христа. 그러면서 계속 복음 운동하면서 이제 우리 가정이 치유가 된 거예요. И постоянно проводил движение благовестия, и моя семья получила исцеление. 그래서 우리 아내는 아주 사역자가 된 것입니다. И теперь моя жена стала работником важным. 그래서 우리 아이들도 이제 다 컸습니다. А мои дети уже все выросли. 우리 이제 전도사님, 집사님들이 물어봅니다. Теперь проповедники и диаконы спрашивают меня: 자녀가 몇이요? сколько у вас детей? 자녀가 몇 살이요? Сколько вашим, значит, детям, возраст какой? 저한테도 나이가 몇 살이요? 이렇게 묻습니다. И меня тоже спрашивают, сколько вам лет. 전 몇 살 같이 보입니까? Как вы думаете, сколько мне лет? Насколько я выгляжу? 몇 살 같이 보여요? Щедрое. 쉬운 셋? 쉬운 셋 넘었습니다. Больше, чем 50. 예, 제가 51년생입니다. Я с 51-го года. 나이가 제 몇인지 잘 모르겠어요. Я даже сам не знаю, сколько мне лет. 잠시간 51년생입니다. Ну, как бы то ни было, с 51-го года. 저는 남매를 두었습니다. Вот у меня, значит, двое детей. 예, 큰 딸은 28입니다. Старшей дочери 28 лет. 작은 아이는 아들인데요. 26입니다. Второму сыну, значит, 26 лет. 예, 큰 딸은 지금 선생되는 학교를 다니고 있습니다. Старшая дочь учится в пединституте. 예, 작은 딸은 이제 대학을 졸업하고 내년 총신에 갑니다. И младший, он закончит, значит, обычный вуз и потом пойдет учиться в семинарию. 예, 그리스도 안에서 행복한 가정을 이루게 되었습니다. Вот теперь во Христе у нас совершилась счастливая семья. 영적으로 승리하게 됐습니다. Мы духовно победили. 지금도 권세는 나서는 예수 이름으로 계속 싸우고 있습니다. И сейчас мы постоянно ведем борьбу власть имущим именем Иисуса Христа. 여러분, 사단의 정체를요 성경에서 밝히고 있는 거예요. Вот о сущности сатаны говорится в Библии. 여러분, 사단을 모르면 계속 속습니다. Если вы не будете знать сатаны, то постоянно будете обманываться. 교회 다니면서도 속는 거예요. Вы будете ходить в церковь и будете обманываться. 교회에서 계속 싸우는 거예요. Постоянно будете в церкви ссориться. 여러분, 교회가 보통 싸우는 게 아닙니다. В церкви ссоры, непростые ссоры. 제가 보니까 우리 교회가 이름이 뭐죠? Панцирь. 네, 반석교회. 반석교회는 그야말로 반석교회 같이 안 싸우는 것 같은데 보니까. Я смотрю, вот церковь скала называется, да? Она действительно как скала вот так стоит. 우리 대전에 있는 교회도 한박교회는 우리 교회도 안 싸웁니다. Но наши церкви тоже не ссорятся сейчас в Течене. 우리 교회도 완전 그리스도 안에서 하나의 공동체가 되기 때문에 안 싸워요. И в нашей церкви теперь во Христе они стали все общиной, и поэтому не ссорятся. 그래서 행복합니다. И поэтому счастливая церковь. 여러분, 그리스도가 있기 때문에 이 사단이 못 싸우게 해요. 아니, 사단이 못 이겨요. И так как у нас есть Христос, теперь сатана не может победить. 그런데요, 그리스도 없는 교회는 막 싸웁니다. Но церковь, которая не имеет Христа, постоянно ссорится. 여러분, 한국에
한 뭐 몇만 명 모이는 교회도 싸워가지고 막 나뉘었습니다. В Южной Корее, значит, в церкви, которая несколько десятков тысяч человек собиралось, там постоянно были ссоры, там одно время шумиха была. 여러분 서울에 몇만 명 모이는 그 교회가 싸워가지고 교회 안에 기물이 다 부서졌어요. И в церкви, в которой несколько десятков тысяч собираются, там были такие ссоры, не ссоры, просто драки, даже там все имущество разбили там. 여러분 교회가 얼마나 싸우는지 모릅니다. Вы не знаете, насколько в церкви ссоры происходят. 여러분 교회에서 싸우는데 집안에서 안 싸우겠어요? А вот если в церкви ссорятся, что дома они не ссорятся, что ли? 여러분 집안도 날릴 거 아닙니까? И дома там вообще беспорядок, наверное. 여러분 그래서 결국에는 교회가 깨지는 거예요. В конце концов, церковь, она разделяется. 그래서 가정도 깨지는 И 겁니다. поэтому и семьи разделяются. 여러분 성경에서만 사단의 정체를 밝히고 있습니다. Только в Библии рассказывается о сущности сатаны. 그런데 사단은 이 모세오경을 설하라고 속이는 거예요. И поэтому сатана обманывает, чтобы принимали Пятикнижие Моисея как за легенду. 여러분 낮에도 말씀을 드린 대로 사단의 정체를 창세기에서 밝히고 있습니다. Как я днем тоже говорил, значит, о сущности сатаны говорится в книге Бытия. 인간의 문제가 어디서부터 왔는가를 밝히고 있습니다. Там объясняется, откуда пришли проблемы человеческой жизни. 이 문제를 이제 제가 구체적으로 설명을 드릴 겁니다. Я конкретно сейчас буду говорить об этой проблеме. 왜 가정이 무너지는가? Почему семьи разваливаются? 여러분 지금 지구의 문제는 가정 파괴입니다. Вот сейчас проблема этой земли то, что семьи разваливаются. 저는 러시아를 갔다 왔습니다. Я был в России, 모스크바를 갔다 я 왔습니다. был в Москве, 페체그부르크를 я 갔습니다. был в Петербурге. 저는 거기 가서 구체적으로 가정에 들어가서 캠프를 했습니다. И я там конкретно входил в семьи, мы там проводили кемп. 저는 알코올 현장에도 가봤습니다. Я посмотрел на те места действия, где жили алкоголики. 여러분 가정 현장에 직접 하고 들어가 봤습니다. Я непосредственно входил в семьи, на места действия семьи. 그 페체그부르크의 세르게이라고 하는 그 청년의 집을 갔습니다. Я пошел, значит, в Петербурге в дом такого молодого человека Сергея. 저는 그 가정의 충격적인 현장을 봤어요. Я просто там увидел шокирующие места действия. 그 세르게이 아버지가 어머니하고 이혼하고 그 딸과 같은 그 아이하고 동거하는 걸 제가 봤습니다. Я видел, что отец Сергея, он просто развелся со своей женой, и он имел отношения с женщиной, которая была по возрасту годилась ему в дочери. 선교사님의 얘기가 이혼율이 100%도 넘는다 그랬습니다. Миссионер говорил, что больше чем 100%, на 100% расходятся семьи. 의뢰 이혼하는 것을 당연시하고 여기고 있습니다. То есть люди уже понимают, что развод это как естественное явление. 여러분 그건 당연한 게 아닙니다. Это не является естественным. 그건 사단의 전략이에요. Это стратегия сатаны. 여러분 가정 파괴가 사단의 전략입니다. Значит, разрушение семьи это стратегия сатаны. 가정을 파괴시켜서 우리 자녀들을 멸망시키는 게 사단의 전략이에요. Стратегия сатаны, чтобы привести к разрушению семьи, и чтобы наши дети пришли к погибели. 여러분 이 나라의 미래가 우리의 후대잖아요. Ведь будущее этой страны это наши потомки. 여러분 러시아의 미래가 후대잖아요. Ведь будущее России это потомки. 여러분 후대가 제대로 커야 이 나라의 미래가 있는 거 И 아닙니까? вот эти потомки должны как нужно вырасти, тогда будет будущее у страны. 그래서 여러분이 복음을 바로 이해하면요 가정도 세워집니다. И если мы правильно поймем благое, то семья встанет. 여러분 창세기에는요 복음의 시작이 나옵니다. В Бытие говорится о начальном благовестии, там начало благовестия. 그게 바로 창세기 3장 15절입니다. Бытие 3 глава 15 стих. 하나님은 인간으로 세계를 정복하도록 하셨어요. Бог так сделал, чтобы человек завоевал весь мир. 여러분 세계를 정복하는 것이 하나님의 뜻입니다. И поэтому завоевание этого мира человеком, и это Божья воля. 근데 인간은 세계를 정복해야 되는데 왜 실패했느냐? Человек должен завоевать мир, но почему он потерпел поражение? 예배는 어떻게 드려야 되는가? Как нужно преподносить богослужение? 여러분 예배를 어떻게 드려야 되는가를 창세기에서 말하고 있습니다. В книге Бытие говорится, как нужно преподносить богослужение. 이 부분을 우리가 창세기에서 배우게 될 것입니다. И вот в этих сферах нам нужно значит, посмотреть книги Бытия. 하나님은요 모든 만물을 창조하신 창조주가 되십니다. Бог является Творцом, который сотворил все существующее. 여러분 창조주시오 전능자가 되십니다. Он Творец, и Он всемогущий. 여러분 능력이 무한하신 분이십니다. Он тот, которого сила безгранична. 여러분 능력이 무한됩니다. Он неограниченную силу имеет. 지혜도 무한하십니다. И мудрость у него неограниченная. 그 창조주시오 전능자시오
그 지혜가 무한하신 그분이 우리 아버지가 되십니다. И вот Творец, который сила безгранична, который мудрость безгранична, Он является нашим Отцом. 여러분은 그분의 자녀입니다. А вы Его чадо. 이런 하나님이 모든 만물을 말씀으로 И 창조하셨어요. вот такой Бог все творение сотворил Словом Божьим. 여러분 말씀으로 모든 만물을 창조하셨다는 사실을 기억하셔야 됩니다. Вам нужно обязательно помнить, что Бог все творение сотворил Словом. 그렇기 때문에 여러분이 말씀을 제대로 받을 때에 여러분에게 창조 역사가 일어나는 И 겁니다. поэтому, если вы как нужно, если будете принимать Слово Божье, то у вас будет происходить действие сотворения. Аминь. 그러면 하나님의 존재입니다. И тогда сущность, значит, Бога. 여러분 하나님의 존재를 성경에서는 설명하지 않습니다. В Библии не говорится о сущности, о конкретной сущности Бога. 왜 그렇습니까? Почему? 하나님이 살아계시는 것은 당연한 겁니다. То, что Бог существует, это естественно. 여러분 하나님의 존재는 설명할 수도 없습니다. И поэтому то, что существует или не существует Бог, это невозможно даже описать. 하나님은 볼 수도 없습니다. И Бога мы не можем увидеть. 하나님은 만질 수도 없습니다. И Бога не можем потрогать. 여러분 인간이 하나님을 봤다. 이건 보통 문제가 아닙니다. Если человек увидел Бога, это непростая проблема. 그러므로 하나님이 살아계심을 믿는다고 하는 것은 당연한 거예요. Тогда то, что мы верим в живого Бога, то, что Бог живой, это естественно. 근데 시편 14편 1절에 보면 어리석은 자는 그 마음에 이르기를 하나님이 없다 하도다 그랬습니다. Но в Псалме 13, 1 стихе говорится, сказал, безумный сердце нет Бога. 여러분 어떤 사람이 어리석은 사람이에요? Какой человек глупый человек? 그 마음에 하나님이 없다는 사람. Тот, который в сердце своем решил, что Бога нет. 이런 사람이 어리석은 사람이에요. Вот такой человек, он глупый человек. 여러분 성경은요 하나님의 존재를 전제로 한 것입니다. В Библии там конкретно говорится о существовании Бога. 여러분 이스라엘 사람들은 하나님이 살아계신 것을 전제로 합니다. Израильтяне не просто вот постоянно уповали на то, что Бог существует. 하나님이 계시냐 안 계시냐 그거 가지고 따지지 않습니다. Вот они вообще даже не задают таким вопросом, вообще есть ли Бог или нет. 말씀의 능력입니다. Сила Слова Божьего. 우리는 말씀의 능력을 확인하셔야 됩니다. Мы должны обязательно выявить силу Слова Божьего. 여러분 하나님은 말씀으로 모든 만물을 창조하셨습니다. Бог сотворил Словом Божьим все творение. 여러분 이게 바로 말씀의 능력입니다. Вот это сила Слова Божьего. 이제 말씀은 곧 하나님이라 그랬습니다. Сказано, что Слово есть Бог. 말씀은 곧 하나님이요. Слово это Бог. 이제 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 임하셨다 И 그랬습니다. Слово стало плотью и обитало с нами. 그분이 바로 예수 그리스도입니다. Это Иисус Христос. 여러분 그분에게는 은혜와 진리가 충만했다 그랬습니다. И сказано, что оно было полное благодати и истины. 그러므로 우리가 말씀을 받았다고 하는 것은 복음을 받았다는 얘기예요. И то, что мы приняли Слово, это означает, мы приняли благую весть. 여러분 말씀의 성취가 곧 그리스도입니다. Вот совершение Слова, это есть Христос. 말씀의 성취인 예수 그리스도를 우리가 받았다고 하는 것은 하나님을 받았다는 А 얘기입니다. если мы приняли совершающее Слово, то мы приняли Бога. 그러므로 말씀이 우리 안에 임하면 곧바로 창조 역사가 일어납니다. И тогда, когда Слово Божье не зайдет на нас, тогда происходит действие сотворения. 두 번째입니다. Второе. 말씀 이전의 세계입니다. Мир, который был до Слова, 말씀 이전입니다. это до Слова Божьего. 창세기 1장 1절부터 13절입니다. Бытие 1 глава с 1 по 13 стихи. 특별히 창세기 1장 2절에 보면 이런 말씀이 나옵니다. Особенно Бытие 1 главе, во 2 стихе есть такие слова. 흑암입니다. Здесь тьма, 혼돈입니다. здесь пустота, 공허입니다. пустота и бездна. 여러분 말씀이 임하기 이전에 흑암과 혼돈과 공허가 있었어요. Перед тем, как снизошло Слово Божье, была тьма, хаос и бездна. 여러분 하나님의 말씀이 임하기 전에 모든 이 땅에 흑암으로 완전히 덮여 있었습니다. Пока Слово Божье не снизошло, эта земля была покрыта тьмою. 다시 말하면 이게 흑암 사단 천지였습니다. Другими словами, это было просто миром сатаны. 모든 천지가 혼돈 가운데 있었습니다. То есть вся земля, вся вселенная находилась во тьме. 공허 그 자체였습니다. И это была пустота. 우리가요 하나님의 말씀을 안 받으면 우리는 흑암에 덮여 있습니다. Если мы не принимаем Слово Божье, то мы находимся, значит, покрыты тьмою. 우리가 하나님의 말씀을 받지 못하면 우리는요 혼돈 가운데 살아가는 겁니다. Если мы не сможем принять Слово Божье, то мы живем в хаосе.
말씀을 못 받으면 우리 속이 공허한 거예요. А если мы не принимаем Слово Божие, то в нашей душе пустота. 그래서 흑암에게 눌리는 겁니다. И тогда мы находимся под гнетом темноты. 사람들이 혼돈 가운데 빠지는 겁니다. И люди впадают просто вот в такой хаос. 이게 사람이 공허하니까 막 술을 마시는 겁니다. И так как в человеке пустота, и поэтому начинают пить. 술을 마시지 않으면 잠을 잘 수가 없어요. И поэтому некоторые люди, если не выпьют, они не могут заснуть. 마약을 하지 않고서는 공허함을 달랠 수가 없는 겁니다. Если человек не применит наркотики, то не может утолить эту пустоту. 여러분 왜 인간이 말씀을 받아야 됩니까? Почему человеку нужно принимать Слово Божие? 인간은 한 사람도 빠짐없이 말씀을 받아야 됩니다. Людям всем без исключения нужно принимать Слово Божие. 왜 인간이 하나님의 말씀을 받아야 되느냐면은 인간은 흑암과 혼돈과 공허 가운데 빠져 있기 때문에. Почему человеку нужно обязательно принимать Слово Божие? Потому что человек находится во власти тьмы, хаоса и бездны. 그 어떤 사람도 흑암과 혼돈과 공허 상태에서는요 행복이 없습니다. И какой бы этот человек ни был, если он пребывает во тьме, хаосе и бездне, он не может иметь счастья. 왕이 돼도 행복하지 않습니다. Пусть это будет царь, он несчастлив. 아무리 좋은 집에 살아도 행복이 В 없어요. каком бы он хорошем доме не был, не придет счастье. 좋은 옷을 입어도 행복이 없어요. Надел хорошую одежду, нет счастья. 좋은 차를 타도 행복이 없어요. Сел на хорошую машину и нет счастья. 아마 이제 러시아도 앞으로 점점 더 잘 살아질 겁니다. И в России, наверное, постепенно люди будут лучше жить. 제가 한 5, 6년 전에 그 모스크바하고 페치부크를 갔다 왔는데 지금은 많이 발전했다고 그래요. Я 5-6 лет назад был в Москве и Петербурге, и сейчас, говорят, очень сильное такое развитие произошло. 여러분 주변에도 보세요. 어떤 사람들이 문제인가? И посмотрите вокруг себя, вот какие у людей проблемы. 어떤 집안 아이가 문제인가? Вот в каких домах проблемы. 여러분 잘 사는 집안이가 더 문제라니까. Вот посмотрите, у богатых людей больше проблем. 여유 있는 집안이 더 문제가 온다니까. Вот у тех, которые как бы свободны в финансовом отношении, у них больше проблем. 여러분 왜 그런 줄 아세요? Вы знаете, почему так происходит? 여러분 인간의 욕구는요 세 가지 욕구가 있어요. Потому что у человека 3 желания такое. 여러분 인간의 욕구는 육신적인 욕구가 있어요. У человека есть плотские желания. 육신을 가졌기 때문에 인간에게 육신적인 욕구가 있어요. Так как человек обладает плотью, у него есть плотские желания. 식욕이 있습니다. 식욕, 먹고 자는 욕망. И так как у него есть такое, значит, желание, значит, есть и спать. 성적인 욕망이 있습니다. И есть еще сексуальное желание. 그 명예에 대한 욕망이 있어요. И есть желание тщеславия. 그걸 채우고자 하는 그 대상이 있잖아요. И вот есть тот, который восполняет вот это все. 여러분 먹어야 됩니다. И вы должны вот это, 먹어야 된다고. и вы должны обязательно питаться. 인간은 지적인 욕구가 있습니다. У человека есть желание познание. 여러분 지적인 욕구가 있기 때문에 배워야 됩니다. И так как у человека есть желание познания, ему нужно учиться. 여러분 배우지 못하면요 무식한 자가 됩니다. Если человек не учится, то он становится невежественным. 우리가 못 먹으면요 영양실조 걸립니다. А если мы, значит, не будем, значит, есть, то мы станем дистрофиками. 여러분 인간은요 먹어야 되고 배워야 돼요. Человеку нужно есть и нужно учиться. 그런데 행복이 없어. Но нет счастья, 안식이 없어. нет покоя, 기쁨이 없어요. нет радости. 여러분 왜 그런 줄 아세요? Вы знаете почему? 여러분 흑암과 혼돈, 공허 이 문제가 해결 안 돼서 그래요. Потому что не разрешилась проблема тьмы, хаоса и бездны. 다시 말하면 영적인 공간을 채우지 못해서 그래요. Другими словами, вот духовную пустоту человек не заполнил. 여러분 파스칼이 말한 대로 인간에게 있는 영적인 공허가 있습니다. Как сказал Паскаль, у человека есть такая пустота внутри. 여러분 그 공허는 하나님만이 채울 수 있는 거예요. И эту пустоту может восполнить только Бог. 말씀으로만 채울 수 있어요. Только Словом Божьим мы можем 여러분 восполнить. 예수 그리스도로만 채울 수 있어요. Только Иисусом Христом. 여러분 그리스도 아니면 채울 수 없어. Если не будет Христа, мы не сможем это заполнить. 그런 짐승은요 먹기만 하면 됩니다. Животному достаточно просто есть. 여러분 개는요 시큰 먹기만 하면 잠만 자면 돼요. И собаке достаточно просто вдоволь наесться и спать. 개새끼는 모아놓고 성경 공부 시킬 필요 없어요. И собаке не нужно там изучать Библию. 여러분 개새끼 모아놓고서 성경 공부하는 거 봤어요? Вот вы когда-нибудь видели, чтобы щенят собрали и обучали их Библии? 그럴 필요가 없다니까. Нет необходимости. 그 먹고 잠만 자면 Им 됩니다. достаточно просто напитаться и спать. 그런데 인간은 먹고 잠만 잔다고 되는 게 아니에요. А у человека не получается из-за того, что вот он ест и спит. 하나님의 생명의 말씀을 먹어야 우리의 영이 삽니다. Наш дух живет только тогда, когда мы принимаем Слово, Божье Слово, которое является духовной пищей. 그래야 우리의 공허감이 채워집니다. Только тогда наша пустота заполняется. 그래야 인간의 모든 혼돈도 정리되는 거예요. Тогда, значит, весь хаос, он приходит в порядок. 여러분 생명의 빛 대신 예수 그리스도가 여러분 속에 임하는 순간에 흑암은 떠나가는 С 겁니다. того момента, как Иисус Христос, который является светом жизни, приходит к вам, с этого момента тьма от вас уходит.
여러분 인간이 하나님의 말씀을 받아야 할 이유는 흑암과 혼돈과 공허 가운데 있기 때문입니다. Человеку нужно обязательно принимать Слово Божье. Почему человек находится во власти тьмы, хаоса и бездны? 그러면 하나님께서 모든 만물을 창조하신 창조의 원리입니다. И тогда принцип сотворения, Бог сотворил все. 이제 우리는 창조의 원리를 잘 알고 있지요. Мы ведь хорошо знаем принцип сотворения. 여러분 창조의 원리, 영적인 원리가 있습니다. Ведь есть духовный принцип сотворения. 여러분 채소, 나무, 각종 식물이 있습니다. Вот есть, значит, овощи, там, фрукты, есть различные растения. 모든 나무는 그 소속이 땅입니다. Все, значит, деревья, они должны жить в земле. 여러분 각종 짐승입니다. Животные различные, звери. 그 짐승들은 이 땅에서 식물을 먹습니다. Они, живя на этой земле, есть такие травоядные животные. 여러분 이것이 창조의 원리입니다. Это принцип сотворения. 그러나 인간은 다릅니다. Но человек он другой. 여러분 인간은 짐승과 다릅니다. Человек отличается от животных. 여러분 뭐가 다릅니까? В чем он отличается? 여러분 인간은 하나님의 형상대로 지음받은 영적인 존재입니다. Человек это духовное существо, сотворено по образу и подобию Божьему. 인간에게는 무한한 비밀이 있습니다. И у человека есть просто великая тайна. 여러분 인간은 하나님의 형상대로 지으신 바입니다. Человек сотворен по образу и подобию Божьему. 이게 바로 인간은 영적인 존재라는 것입니다. Это говорится о том, что человек является духовным существом. 영혼 있는 존재예요. Он то существо, которое имеет дух. 여러분 영혼 가운데 하나님이 성령으로 함께 하신 거예요. И вот в духе человеческом Бог Духом Святым пребывал вместе. 이게 어마어마한 비밀입니다. Это великая тайна. 여러분 이 하나님의 형상이 회복될 때 인간은요 가장 존귀한 자가 되는 거예요. И человек становится действительно таким истинным человеком тогда, когда вот его дух наполняется Божьим духом. 여러분 인간이 하나님의 형상을 회복할 때에 이 땅을 다스리고 정복하는 것입니다. Когда человек восстановится в образе подобия Божьего, тогда он может жить, плодиться, размножаться и наполнять и владычествовать этой землей. 그런데 인간이 하나님의 형상대로 지음받은 가장 존귀한 존재인데 여러분 인간이 이런 피조물을 섬기고 있잖아요. И вот человек, он создан по образу подобия Божьего, самый такой, должен быть почитаем на этой земле, но он сейчас поклоняется зверям. 어리석게 인간이 이 피조물을 하나님처럼 섬기고 있잖아요. И вот такие глупые люди, они вот этим животным поклоняются как Бога, как Богу. 제가 지난달에는 인도에 갔다 왔어요. Я в прошлом месяце был в Индии. 저는 이 세계를 다녀봤지만은 인도 같은 나라는 처음 봤습니다. Я много ездил по всему миру, но такую страну, как Индия, видел впервые. 제가 이제 8월달에 갔다 왔는데 얼마나 더운지 몰라요. Я это был в августе месяце, было настолько жарко, невозможно представить себе. 밤낮으로 40도요. Вот днем и ночью 40 градусов. 숨이 콱콱 막혀요. Ну, совершенно невозможно дышать, просто душно. 그리고 밤만 되면 또 전기가 나가. И ночь по ночам отключают свет. 그 에어컨이 안 들어오니까 얼마나 덥습니까? И представь себе, вот нет кондиционера, насколько жарко. 근데 시내인데요 소가 막 돌아다녀. И вот город, по городу ходят коровы. 길거리에 소가 사람하고 같이 살아. И вот просто на дороге просто коровы вместе с людьми живут. 큰 소가 딱 버티고 있으면 차가 못 가. И если большая корова там стоит, значит посреди дороги машины не могут ехать. 여러분 그 송아지가 막 골목골목 막 떨어지면서 그 쓰레기를 뒤집니다. И вот эти, значит, коровы, они кругом ходят, они, значит, мусорные эти кучи разгребают. 골목골목마다 이게 그 힌두교 이런 그런 우상들이 있습니다. И на каждой, значит, в каждом переулке, значит, там такие идолы, которые индусы верят, которые. 여러분 인도는요 송아지가 우상입니다. В Индии корова является идолом. 송아지가 하나님이요. Вот корова является Богом. 하나님이기 때문에 못 잡아먹어. И так как это Бог, то они не могут ее есть. 그게 이제 자기들은 굶어도 소는 잡숴야 돼. И пусть они голодны будут, но корову надо накормить. 그러니까 가난한 거야. Вот поэтому они бедные. 여러분 인간이 얼마나 무지합니까? Насколько человек невежественный. 여러분 하나님 모르면 그렇게 무지해 되는 거예요. Вот если человек не знает Бога, то он становится вот таким невежественным. 여러분 인간은 모든 만물을 다스리고 정복하고 세육하고 분성하는 그런 존재입니다. Ведь человек такое существо, которое должен плодить, размножаться, наполнять этим и владычествовать всем творением. 이런 인간에게 하나님은 안식을 주셨어요. И вот такому человеку Бог дал мир и покой. 여러분 안식의 중요성을 깨달으셔야 됩니다. Вам нужно понять о важности мира. 여러분 하나님의 말씀을 받을 때 여러분에게 안식의 축복이 옵니다. Когда вы будете принимать Слово Божье, к вам придет благословение покоя. 우리 인간에게는 안식이 필요해요. Человеку нужно обязательно покой, мир. 여러분 인간에게는 참된 쉼이 필요합니다. Человеку нужна истинная сила.
모든 인간은 한 사람도 빠짐없이 수고하고 무거운 짐을 진 사람들입니다. Все люди, без исключения, все до одного являются труждающимися. 그래서 예수님께서 말씀하시기를 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 그랬습니다. Иисус сказал, все труждающиеся племен, придите ко мне, 내가 너희를 쉬게 하리라. я успокою вас. 내가 너희에게 참된 안식을 주리라. Я вам дам истинный мир. 여러분 예수 안에 참된 안식이 있는 이 사실을 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили, что во Иисусе Христе есть истинный мир и покой. 여러분 예수님 안에 안식이 있어요. Во Иисусе Христе есть истинный мир. 여러분 하나님의 말씀이 여러분에게 임할 때마다 능력으로 역사하십니다. Каждый раз, когда на вас будет сходить Слово Божие, будет происходить действие Слова Божьего. То есть 하나님의 말씀이 임하는 곳마다 흑암과 혼돈과 이 공허의 세력이 무너지는 겁니다. И на каждом месте, куда снисходит Слово Божье, там тьма, хаос и бездна, они разрушаются. 여러분 하나님의 말씀을 받을 때마다 여러분의 영혼이 소생함을 얻는 거예요. И каждый раз, когда вы принимаете Слово Божие, ваш дух оживает. 하나님의 말씀이 우리의 영의 양식이 되는 겁니다. Слово Божье является пищей для нашего духа. 하나님은요 안식을 가지신 분이십니다. Бог это тот, который имеет мир. 여러분 하나님에게만 안식이 있어요. Только у Бога есть мир. 여러분 하나님 안에 안식이 있습니다. Только в Боге есть мир. 여러분 하나님은 안식을 가지셨고 또 우리에게 안식을 주셨어요. Бог, Он имеет этот мир, и Он дал нам этот мир. 여러분 하나님이 주신 그 안식만이 진정한 안식입니다. И истинный мир это только тот мир, который приходит к нам от Бога. 안식과 창조의 원리입니다. Истинный мир и принцип сотворения. 여러분 이 안식과 창조의 원리라는 말이 무슨 말입니까? Вот о чем здесь говорится, что мир и принцип сотворения. 하나님은 우리에게 안식을 지키라고 말하지 않습니다. Бог не сказал, чтобы мы соблюдали вот этот день покоя. 여러분 안식일을 지킨다고 해서 안식하는 게 아니에요. Мы покой обретаем не из-за того, что мы соблюдаем день покоя. 여러분 복음 안에서 예배를 드림으로 안식을 누리는 거예요. Вот вы, преподнося богослужение в благой вести, вы пожинаете этот мир. 여러분이 복음 받고 복음으로 창세기 3장에서 빠져나오고 복음으로 뿌리 내려서 안식을 누리는 것입니다. Вот вы принимаете благую весть, значит, получаете спасение благой вестью, и пуская корни в благой вести, вы пожинаете этот мир. 여러분 복음 안에서 예배함으로 인해서 안식을 누리게 되는 것입니다. Вы пожинаете этот мир, когда вы в благой вести преподносите богослужение. 우리는 세상과 예배 원리를 이해하셔야 됩니다. Мы должны понять принцип этого мира и принцип богослужения. 하나님께서는 우리에게 말씀을 주셨어요. Бог дал нам Слово Божие. 예배를 통해서 우리가 말씀을 받잖아요. Мы через богослужение принимаем Слово. 여러분 예배를 통해서 하나님이 우리에게 말씀을 주시면서 그 말씀을 붙잡고 기도하시는 것입니다. Через богослужение Бог дает нам Слово, и мы, держа за это Слово, молимся. 그래서 그 말씀을 여러분 삶의 현장에 적용시키라는 거예요. И поэтому говорится, чтобы вы это Слово применяли на своих местах действия. 그래서 주일날 예배를 통해서 주시는 말씀이 중요합니다. И поэтому настолько важно Слово Божие, которое говорится через воскресное богослужение. 그런데요, 인간이 안식을 잃었어요. Но человек потерял этот мир. 그게 바로 창세기 3장 사건입니다. Это событие Бытия 3 главы. 안식을 잃어버린 인간. Человек, потерявший мир. 그래서 예수님께서는 우리에게 안식을 주시기 위해서 오셨습니다. И Иисус пришел, чтобы дать нам этот мир. 왜 인간이 안식을 잃었습니까? Почему человек потерял мир? 여러분 창세기 3장에 사단에 속은 것입니다. Потому что в Бытие 3 главе он обманулся сатаной. 여러분 선악과를 따먹음으로 해서 하나님을 떠났습니다. Он съел плод дерева познания добра и зла и покинул Бога. 여러분 죄 가운데 빠졌습니다. Он теперь впал в грех. 여러분 사단에게 묶였어요. И он теперь он связан с сатаной. 그래서 인간은 안식을 상실한 것입니다. И поэтому человек утерял истинный мир. 그래서 인간은 원죄 가운데 빠진 것입니다. И человек попал под власть первородного греха. 자범죄 가운데 빠진 것입니다. Теперь он впал во власть своих грехов. 조상의 죄 가운데 빠진 거예요. Теперь он впал в грех, значит, предков своих. 이것 때문에 인간은 안식이 없는 것입니다. Из-за этого у человека нет мира. 그래서 인간은 종교에 빠진 것입니다. И человек впал в религию. 안식을 찾아보려고. Для того, чтобы найти этот мир. 안식을 얻어보려고. Для того, чтобы искать этот мир. 그런데 인간은 이 종교로 안식을 얻을 수가 없습니다. Но человек через религию не может обрести мира. 이 종교는 결국에는 사단의 전략입니다.
Религия, в конце концов, это стратегия сатаны. 많은 유대인들이 잘못된 안식 개념을 가지고 있었습니다. Многие иудеи, они имели неправильное представление о дне покоя. 안식일을 지킴으로 안식을 지킨다고 생각했습니다. Они думали, что они могут обрести мир, когда они будут соблюдать день покоя. 안식일을 지킨다고 해서 안식을 얻게 되는 것은 아닙니다. Но мы обретаем этот мир не из-за того, что мы соблюдаем день покоя. 안식을 회복할 수 있는 길이 있습니다. Есть путь восстановления этого мира. 여러분, 하나님은 우리에게 안식을 회복할 수 있는 길을 열어놓으셨습니다. Бог открыл нам путь, чтобы мы обрели этот мир и покой. 그게 바로 창세기 3장 15절입니다. Это Бытие 3 глава 15 стих. 그분이 바로 그리스도입니다. Это Христос. 그 예수님께서 마태복음 11장 28절에 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 И вот 하셨습니다. этот Иисус Христос, он от Матфея в 11 главе 28 стихе говорит: придите ко мне, все труждающиеся и обремененные. 여러분, 인간은 창세기 3장 문제로 수고하고 무거운 짐을 지고 있는 사람들입니다. Люди это те, которые из-за проблем Бытия 3 главы стали труждающимися и обремененными. 이런 사람들이 모든 짐을 던져버리고 참된 안식을 얻을 수 있는 길이 있습니다. И вот для такого человека есть путь, чтобы отбросить все эти, значит, заботы, все эти тяготы и обрести истинный мир. 여러분, 거기에 대한 답이 그리스도입니다. И вот ответом на это является Христос. 요한복음 1장 1절부터 11절에 보면 이런 말씀이 있습니다. От Иоанна 1 глава с 1 по 11 стихи. 예수님 안에 참 생명이 있었다고 했습니다. Там сказано, что во Иисусе Христе есть истинная жизнь. 예수님은 참 빛이라 그랬습니다. Там сказано, что Иисус это истинный свет. 여러분, 예수님은 곧 말씀이요 말씀이 육신이 되었다 그랬습니다. Иисус это Слово, и Слово стало плотью. 여러분, 인간은 생명을 상실했어요. И вот человек потерял жизнь. 인간은 빛을 잃어버렸습니다. Человек потерял свет. 인간은 말씀을 놓쳤습니다. Человек упустил Слово Божие. 그래서 예수님이 생명으로 빛으로 말씀으로 오셨어요. И поэтому Иисус пришел жизнью, светом и Словом. 여러분, 인간에게 필요한 것은 생명입니다. И человеку нужна жизнь. 인간에게는 빛이 필요해요. Человеку нужен свет. 인간은 말씀을 필요로 합니다. Человеку нужно Слово Божие. 이것을 통해서 인간은 안식을 얻을 수 있어요. И через это человек может обрести истинный мир. 여러분, 예수님은 내가 곧 길이요 진리요 생명이라 했습니다. Иисус сказал: я есть путь, истина и жизнь. 예수님은 참빛입니다. Иисус это истинный свет. 여러분, 어둠을 몰아내는 참빛이에요. Это истинный свет, который изгоняет всякую тьму. 흑암을 몰아내는 참빛입니다. Это истинный свет, который изгоняет всякий мрак. 예수님이 생명으로 빛으로 말씀으로 오셨습니다. Иисус пришел жизнью, светом и Словом. 그럼 어떻게 하면 됩니까? Тогда как нам нужно быть? 요한복음 1장 12절입니다. От Иоанна 1:12. 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다 А тем, 그랬습니다. которые приняли Его, верующего имя Его, дал власть быть чадами Божьими. 여러분이 뭘 영접합니까? Что мы должны принять? 누구를 믿습니까? В кого мы верим? 그리스도이신 예수님이십니다. Мы верим в Иисуса, который является Христом. 생명이 되신 그리스도입니다. Это Христос, который является жизнью. 참빛 되신 그리스도입니다. Это Христос, который является истинным светом. 말씀이신 그리스도입니다. Это Христос, который является Словом. 여러분, 생명이 되신 예수 그리스도를 여러분이 영접하는 순간에 여러분은 생명을 얻게 되는 겁니다. В тот момент, когда вы принимаете Иисуса, который является жизнью, вы обретаете эту жизнь. 생명 곧 성령. Жизнь это Святой Дух. 예수님을 영접하는 순간에 빛이 여러분에게 임하는 거예요. В тот момент, когда вы принимаете Иисуса Христа, свет снисходит на вас. 예수 그리스도의 참빛이 임하는 순간에 어둠은 떠나가는 거예요. И в тот момент, когда приходит истинный свет Иисуса Христа, тьма уходит от вас. 여러분을 지금까지 속였던 모든 흑암의 세력이 순간에 떠나간다니까. За мгновение все силы тьмы мрака, которые до сих пор вас обманывали, они в мгновение просто уходят. 이게 여러분 영접의 비밀입니다. Вот это является тайной принятия. 여러분, 이 비밀을 여러분은 다 체험하신 줄 믿습니다. Я верю, что вы все испытали эту тайну. 그 말씀의 성취신 예수 그리스도가 여러분 영혼 속에 임할 때 창조의 역사가 일어나는 И 겁니다. вот Иисус Христос, который является Словом Божьим, когда Он приходит к вам, тогда происходит действие 그래서 сотворения. 생명 되시고 빛 되시고 말씀 되시는 예수 그리스도를 영접하는 자에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다 А 했어요. тем, которые приняли Иисуса Христа, который является светом, жизнью и Словом, тогда Бог дал власть быть чадами 여러분, Божьими. 하나님의 자녀된 신분과 아울러 권세가 주어져요. И если мы стали чадами Божьими, то Бог нам дает власть. 여러분, 그때부터 여러분에게 찾아오는 것이 뭡니까? С этого момента что к вам приходит? 참된 안식이에요. Истинный мир приходит. 그래서 예수님 믿으면 여러분 마음이 편안하잖아요. И поэтому, если мы верим в Иисуса, то в наши души приходит истинный мир. 그래서 예수님께서 말씀하시기를
내가 너에게 평안을 주노라 그랬습니다. Иисус сказал, я вам даю мир. 내가 너에게 주는 것은 세상이 주는 것 같지 아니하니라. Но этот мир не тот мир, который этот мир дает. 너희는 마음에 근심도 말고 두려워하지도 말라. Вы не беспокойтесь, не заботьтесь. 결론입니다. 결론. Заключение. 그러면 우리가 이 말씀을 가지고 어떻게 치유를 받고 더 다른 사람을 치유할 수 있을 것인가? Тогда как мы этим словом должны получить исцеление, как мы можем исцелять других людей? 여러분이 이 말씀을 계속 듣게 되면요, 나도 모르게 여러분이 치유가 돼요. Если вы постоянно будете слушать Слово Божие, вы незаметно для себя будете получать исцеление. 여러분 계속 말씀을 받으셔야 됩니다. Вам нужно поэтому постоянно принимать Слово Божие. 앞으로 이제 이 사할인에도 전도 신학원이 И 생깁니다. впредь на Сахалине появится колледж по проповеданию. 이 전도 신학원이 생기면 이제 목사님들이 이제 오셔서 이제 과목 맡아서 계속 말씀하실 И 것입니다. если появится колледж по проповеданию, то пастор будет приезжать, и каждый будет какой-то свой предмет преподавать, постоянно будет доноситься Слово Божие. 제가 이제 그 홍콩의 전도 신학원을 지금 뭐 거의 이제 한 10번 갔다 왔어요. Я вот колледж по проповеданию, который в Гонконге, уже 10 раз ездил. 처음 갈 때는 이 사람들이 말씀을 잘 못 받아요. Вначале, когда я поехал, значит, они не могли хорошо принимать Слово Божие. 근데 여기는 보니까 신학원도 안 했는데 여러분 말씀 듣는 수준이 높은 것 같으네요. А здесь я смотрю, здесь даже колледж не проводится, но у вас уровень принятия Слова Божьего очень высокий. 이 사할인이 보통이 아니네요. Сахалин это непростое место. Аминь. 러시아하고 저 모스크바 빼치기브로하고도 수준이 다르네. У вас совершенно другой уровень, даже чем в Москве и Петербурге. 아니 여러분이 있다고 얘기하는 게 아니고 빼치기브로보다 여러분 수준이 높다니까. То есть это не для вас, я просто говорю, да, вы действительно выше уровня, чем в Санкт-Петербурге. 영적인 레벨이 높아네요. 그러니까. То есть у вас духовный уровень высокий. 그 여러분이 보통 축복된 사람이 아니에요. Поэтому вы не просто благословенные люди. 근데요, 이게 시간이 지날수록 신학원을 하는데요, 막 요원들이 막 일어납니다. Но будет проходить время, и вот когда будет проводить колледж по проповеданию, будут вставать избранные. 여기 신학원도 안 했는데 이제 이 정도니 신학원 하면 또 얼마나 큰 역사예요. Вот даже в колледж не проводится здесь такой уровень, а представьте себе, когда будет колледж, что будет. 그래서 우리가 이제 이 복음의 말씀을 받으면요, 이게요, 막 어느 자리에 내가 성공의 자리에 와 있는 거예요. Вот постоянно, если мы будем принимать Слово Божие, благой вести, в какой-то момент я окажусь на месте успеха. 어느 날 나도 모르게 변해 있어. И в какой-то момент я даже сам не замечу, как я изменюсь. 어느 날 우리 가정도 변해 있어. И в какой-то момент времени наша семья изменится. 어느 날 우리 자녀도 성공의 자리에 와 И 있어. в какой-то момент времени наши дети окажутся на месте успеха. 여러분 이게 바로 그리스도의 능력입니다. Вот это сила Христа. 생명의 능력이에요. Вот это сила жизни. 이게 빛의 능력입니다. Вот это сила света. 이게 말씀의 능력입니다. Это сила Слова Божьего. 여러분 영접의 의미를 잘 이해하셔야 됩니다. Вам нужно хорошо понять смысл принятия. 영접의 의미 이미 말씀드렸죠. Вот я говорил перед этим. 영접했다고 하는 것은 빛을 여러분이 받은 겁니다. Приняли это означает, вы приняли этот свет. 하나님의 생명을 받은 거예요. Вы приняли жизнь Божию. 말씀이 우리 안에 임한 겁니다. Слово Божье снизошло на нас. 여러분 영접 Принятие. 요한복음 1장 12절 От Иоанна 1:12. 생명 빛 말씀이 임한 겁니다. Снизошло слово, которое является светом и жизнью. 고린도전서 3장 16절 성전된 겁니다. 1 Коринфянам 3:16, теперь вы стали храмом Божьим. 여러분 하나님의 영이 여러분 안에 거하시는 거예요. Дух Божий снизошел на вас, пребывает теперь в вас. 여러분 성전이 됨으로 인해서 이제는 하나님의 인도가 시작된 겁니다. И так как вы стали храмами Божьими, поэтому началось Божье водительство. 하나님의 간섭이 시작된 거예요. То есть Божье руководство началось. 절대로 못 떠납니다. Он никогда не уходит, не уйдет от вас. 여러분 떠나고 싶어도 못 떠나. И вы, если даже захотите уйти, вы уже не сможете. 도망가려고 해도 못 Вы 도망가. захотите убежать от него, не сможете убежать. 하나님이 쫓아가서 또 잡아와. Бог потому что догонит вас и снова возьмет вас. 절대로 못 도망갑니다. Вы теперь уже совершенно не сможете убежать. 여러분 자녀가 생명 빛 받았다. 절대로 여러분 자녀는요 못 망합니다. Если ваши дети приняли свет жизни, то ваши дети никогда не придут к краху. 망할 수가 없어요. Они не могут прийти к краху. 여러분 그래서 너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하시는 것을 알지 못하느냐 그랬어요. Поэтому сказано, разве не знать, что вы храм Божий и Дух Божий живет в вас? 알지 못하느냐 거의 모르고 살거든. То есть разве вы не знаете? То есть это означает, что в основном люди не знают об этом. 여러분 절대로 잊으면 안 됩니다. Вам ни в коем случае нельзя забывать об этом. 로마서 10장 9절부터 10절입니다. К Римлянам 10 глава 9-10. 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 신하여 구원에 이른다 그랬어요. Сердцем верует в праведность, устами исповедует ко спасению.
여러분 예수님을 영접하면 어떤 일이 벌어집니까? Что происходит, когда вы принимаете Иисуса? 여러분 예수님을 영접하면 반드시 변화가 옵니다. Если вы приняли Иисуса, то обязательно будет изменение. 그 변화가 영적인 변화예요. Эти изменения духовные изменения. 여러분 영이 변한다니까. Ваш дух изменяется. 근데 껍데기가 문제가 여러분 영이 변하는 거예요. И важна не оболочка, важно, что ваш дух изменяется. 여러분의 영이 변하면 정신도 변합니다. А если ваш дух изменяется, то ваш разум изменяется. 여러분 성격도 변합니다. Тогда ваш характер будет изменяться. 여러분 인격도 치유되는 거예요. Тогда ваша личность будет получать исцеление. Аминь. 육신의 변화도 옵니다. Происходит изменение плотское. 은혜 받으면요 육신도 변해요. Если вы получите благодать, то и плоть ваша будет изменяться. 그러면 반드시 뭐가 와요? 증거가 옵니다. И тогда что придет? Обязательно свидетельства придут. 그러면 여러분이 증거를 가지고 말하는 거예요. А вы просто возьмете эти свидетельства и будете говорить. 증거가 없으면 절대로 말 못합니다. Если у вас не будет свидетельств, вы ни в коем случае не сможете разговаривать. 여러분은 선생이 아닙니다. Вы потому что не учителя. 그래서 오직 성령이 내게 임하시면 내가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅 끝까지 이르러 내 선생이 되리라 그랬어요. Вот как сказано, и вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святый, будете моими, что, учителями, что ли? 이건 선생 되면 돼요? Вы можете быть учителями? 선생 되면 안 됩니다. Вы не должны быть учителями. 저도 여기에 선생으로 오면 아무 소용도 없습니다. Я тоже, если здесь стану как учитель, не будет никакой пользы. 왜냐하면 저보다 훌륭한 선생들 많기 때문에. Почему? Потому что гораздо больше меня, значит, гораздо больше лучших меня учителей. 저는 여기에 선생으로 온 게 아닙니다. Я пришел сюда, чтобы не для того, чтобы быть учителем. 저는 증인으로 온 겁니다. Я пришел быть свидетелем. 여러분은 현장의 증인으로 서야 돼요. Вы должны на местах действия стать свидетелями. 여러분이 증인으로 서야 된다니까. Вы должны стать свидетелями. 여러분이 복음 받기 전에 어떤 사람이었어요? Какие вы были люди до принятия благой вести? 여러분 복음 받기 전에 여러분은 흑암과 혼돈 공허 사이에 있었잖아요. Вы же находились просто под властью тьмы, хаоса и бездны. 여러분 종교인이었잖아요. Ведь вы были религиозными людьми. 여러분 헤매고 있었잖아요. Ведь, видишь, блуждали. 이 복음 받음으로 인해서 여러분 영혼이 변화된 거예요. Но приняли благую весть, и ваш дух изменился. 여러분 정신도 변화된 거예요. Ваш разум изменился. 여러분 인격도 변화된 겁니다. Ваша личность изменилась. 성격도 변화된 Ваш 거예요. характер изменился. 육신에게도 반드시 증거가 옵니다. И плотские свидетельства обязательно придут. 반드시 자녀에게도 증거가 옵니다. Обязательно придут свидетельства детям. 가문에도 변화가 와요. И в роду придут изменения. 사람에도 증거가 옵니다. И, значит, в жизни, в бизнесе тоже придут свидетельства. 그러면 증거 가지고 말하는데 어렵지 않잖아요. И тогда не трудно же, имея свидетельство, говорить об этом. 내가 복음 받고 나는 이렇게 변했다. Я вот принял благое весть, я вот так изменился. 나는 복음 받기 전에 죽을 뻔했다. Я чуть не умер, когда пока не принял благое. 나는 복음 받기 전에 안식이 없었다. У меня не было мира, 나는 행복이 없었다. не было счастья. 뭐 돈이고 뭐고 나는 진짜 말 살맛이 안 났다. Были деньги или нет, просто у меня не было вкуса жизни. 나는 복음 받고 난 다음에 너무너무 행복하다. Но после принятия благой вести я настолько счастлив. 나는 안식이 있다. У меня теперь пребывает мир во мне. 여러분 그것만 말해도 전도가 된다니까. И если только вы об этом будете говорить, проповедовать будет получаться. 여러분 말 안 해도 다른 사람들이 보고 하는 거예요. И если даже вы не будете говорить, другие люди увидят это, и они узнают. 성경의 요셉은요 말하지 않았습니다. В Библии Иосиф не говорил. 다니엘도 말하지 И 않았어요. Даниил не говорил. 사드락 메삭 아벳느고도 말하지 И 않았어요. Сидрах, Месах и Авденаго не говорили. 창세기 39장 2절에 보니 하나님이 요셉과 함께 하심을 본 거예요 사람들이. В 39 главе во 2 стихе мы можем увидеть, что люди увидели, что Бог пребывает вместе с Иосифом. 아니 저 사람이 예수 믿더니 변했거든. Вот этот человек поверил в Иисуса, изменился. 아니 저 집안이 예수 믿고 난 다음에 반드시 변했거든. Вот эта семья просто приняла Иисуса Христа и совершенно изменилась. 그러면 그 사람들이 와서 물어봅니다. И тогда люди приходят и спрашивают. 아니 당신은 도대체 뭐 때문에 그렇게 얼굴이 항상 웃느냐? В конце концов, почему вы такой счастливый, почему вы все время улыбаетесь? 뭐 돈도 없는 것 같은데 그렇게 и렇게 웃냐? И вроде денег нет, вот чего вы так улыбаетесь? 뭐가 그렇게 행복하냐? Да и от чего вы так счастливы? 그 물을 거 아닙니까? Ну, спрашивать будут. 그때 답 주면 되잖아. Ну тогда надо дать ответ. 내 안에 예수님 있다. Во мне Иисус пребывает. 난 예수님 때문에 구원받았다. Я получил спасение из-за Иисуса. 난 예수님 때문에 행복하다. Я счастлив из-за Иисуса. 그러면 그렇게 말하면 증거가 되는 거예요. И достаточно об этом сказать, и это будет свидетельством вашим. 그건 전도가 쉬워요, 어려워요? Как теперь? Вот проповедовать легко или трудно? 그래서 전도는 쉬운 겁니다. Поэтому проповедовать это легкое дело. 여러분은 이미
그리스도 안에 있는 줄 믿습니다. Я верю, что вы уже во Христе. 이미 여러분에게는 흑암이 떠나갔습니다. Теперь тьма от вас убежала. 혼돈과 여러분하고는 상관이 없어요. Теперь вот хаос к вам не имеет никакого отношения. 공허하고도 상관없어요. Теперь пустота тоже не имеет отношения к вам. 여러분의 생명 성령이 맺습니다. Теперь на вас не зашел Дух Святой, который является жизнью. 여러분은 예수 그리스도의 빛이 맺습니다. На вас не зашел свет Иисуса Христа. 하나님의 생명의 말씀이 여러분 속에 임함으로 여러분 속에 창조 역사가 이미 일어나기 시작한 것입니다. Слово Божьей жизни снизошло на вас, и поэтому у вас происходит действие, сотворение. 다시 말씀을 드립니다. Еще раз. 제가 여러분을 보니까 진짜 복받은 분들이에요. Я смотрю на вас, вы действительно благословенные люди. 이런 반석교회가 복이는 교회입니다. Церковь Скала, она благословенная церковь. Аминь. 여러분이 있다고 하는 얘기가 아니에요. Я не говорю из-за того, что вот, чтобы вам настроение улучшить. 여러분 얼굴을 보니까 다 이게 천사 같네요. Я смотрю сейчас на ваши лица, вы как ангелы все. 여러분 안에 예수 그리스도의 빛이 임한 증거인 줄 믿습니다. Я верю, что это свидетельство того, что на вас не зашел свет Иисуса Христа. 여러분은 예수 안에 있습니다. Вы во Иисусе Христе. 여러분은 생명이 있습니다. В вас пребывает жизнь. 여러분에게는 빛이 있습니다. В вас пребывает свет. 여러분에게는 말씀이 임했습니다. На вас не зашло Слово Божье. 창조의 역사가 여러분을 통해서 계속 진행될 수 있기를 주 예수의 이름으로 Я 축원합니다. именем Господа благословляю, чтобы через вас постоянно происходило действие сотворения. 기도하겠습니다. Будем молиться. 살아계신 하나님 은혜를 Живой 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за благодать Твою. 우리가 흑암과 혼돈과 공허 가운데 있었지만 Господь, мы пребывали во тьме, хаосе и бездне. 우리에게 생명으로 빛으로 말씀으로 임하신 주님을 찬양합니다. Но мы прославляем Тебя, потому что Ты снизошел на нас светом, жизнью и Словом Твоим. 우리에게 자녀된 신분과 권세를 주신 것을 Мы 감사합니다. благодарим Тебя за то, что Ты дал нам статус быть чадами Божьими. 이제 우리의 영혼이 변화되게 하신 것을 Мы 감사합니다. благодарим Тебя за то, что, Господь, Ты изменяешь наш дух. 우리의 속사람이 변화되게 하신 것을 Мы 감사합니다. благодарим Тебя за то, что Ты, Господь, изменяешь нашего внутреннего человека. 우리의 겉사람도 변화되게 하여 Господь, 주옵소서. благослови, чтобы и внешний наш человек изменился. 우리의 가정도 변화되게 하여 Благослови, чтобы 주옵소서. изменились наши семьи. 우리의 산업에도 증거를 Благослови, 주시옵소서. дай свидетельство в нашем бизнесе. 그래서 사하린과 러시아 땅을 복음하게 하여 И 주옵소서. благослови, чтобы таким образом мы могли евангелизировать Сахалин и Россию. 세계를 복음하는 증인들이 되게 하여 Благослови, чтобы мы 주옵소서. стали свидетелями, которые изменяют и благовествуют весь мир. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘.